О, шикардозина. Льды. Производственный набор мальчика для девочек, значит, специальный зал Титан. Титан. Ну, здесь в Цайсарах-то надо обороняться. Обязательно, 100%. Новокарьерная. Винокурова. А вот тут что-то новое строят. Кафе есть поесть. Автосервис. Люди стоят, ждут автобуса, когда приедет. Я что-то помню, тут по весне так тут лужи такие были, да? А сейчас здесь дорогу сделали. Ух ты, это что там такое? Герои. Куда-нибудь зарулить. Это что за улица-то у нас? А, второй раз сюда заехали. Вот не знаю. Озеро Ильмень. Ух ты, какой дом красивый, смотрите. Что это такое? Ивушка. Это что, детский сад, что ли, такой? Ух ты, ни черта себе. Шикардос, блин. Вообще. И тут дома, смотрите, обделаны вот этим. Красиво так, по-современному. Деревяшки вот эти вот. Пластиковые окна у всех. Чего не жить-то, да? Это жилье, блин. Утеплили его. Люди ходят. Люди бродят. Маркет Илья. Что-то тут все Илья, да Илья. Ух ты, какой. Почему-то брусовых домов вот мало, да, по городу. Трясучка. А вот тут летом-то, наверное, пылюга-то какая. Ой, пылюга здесь летом. Ремикс. Алкоголь. Ну что, Сайсары. Так, магазин Уйгу. Продукты. Ремикс. Ну и сейчас мы к вам с вами к мемориальному комплексу приближаемся, павшим бойцам времен Великой Отечественной войны. Вот такое здесь такая экспозиция, памятник, мемориальный комплекс. Журавли. Видим здесь, значит, Отечественная война и даты 1941 год. Звезда. Так, все выполнено. Ага. Так, сейчас. 1943 год. Ага. Сейчас прочитаем. Все здесь аккуратно прочитаем. Местные жители ходят. Много тусовка молодежи. Павшим воинам, якутянам
19 ОЛБ в районе озера Ильмень 23 февраля 1943 года. Так, памятник. Видим цветы здесь. Вечная память погибшим на озере Ильмень от молодежи республики. Ага. QR-код тут даже здесь есть. Можно. И здесь подходим поближе. Схема наступления советских войск в районе озера Ильмень 23 февраля 1943 года. Озеро Ильмень. Вот тут эта схема. Такая вот. Где это все происходило. Ну и на этих воины-якутяне, погибшие на озере Ильмень, места рождения которых не установлены. Да, вот это вот с разных улусов. Сунтарский, Намский, Таттинский, Алекминский, Чурапчинский, Нюрбинский, Мегино-Кангаласский, Горный улус, Усть-Алданский, Хангаласский, город Якутск, Верхневалуйский улус. Там здесь написано вкратце. Вечная слава воинам-якутянам, погибшим в боях за освобождение Старорусского района от немецко-фашистских захватчиков. На 23 февраля 1943 года до начала сражения на озере Ильмень начальствующим стало 270 человек, количество от людей, сколько здесь было. Старорусский район был полностью освобожден 21 февраля 1944 года. Так вот все, мрамор. И журавли. Такой вот мемориальный комплекс в районе озера Ильмень. Видишь, как символично. И даже улица. Да, 1943 год. А с той стороны 1945. Да, то есть события эти проходили в 1943 году. Так, ну сейчас мемориальный комплекс. Пройдем немножко за памятник. Девяносто два. Ну вот такой вот. Такие улочки. Какой необычной формы дома. Какой-то полу каким-то. Что это такое вообще? Да, что-то непонятное вообще. А так интересная архитектура. Да. Там окна битые. 92/3. Типа корабль, не корабль. Винокурова 63/1. Ух ты, а тут так как колоритно. Здесь провода висят, смотрите. Телефонные, что ли, или что это за провода-то? Болтаются. Даже столб полосами сделали. Забор полосатый и столб полосатый. Собаки только лают. 79. Смотрите, какая. Вот местные жители делают горку. Сами для себя взяли лопаты. Снег, снега полно. И вот так вот они делают.
залили водой. И можно кататься здесь. Можно шикарно вообще кататься. И прямо на дорогу туда. Бам! Участки. Кочнево, 81 дом. Что-то стало холодать. Не пора ли нам подать? Ну тут что-то мне вот этот профлист вообще не нравится. Ходите его снимать, вот этот профлист. Никакого интереса нету. Все такое стало какое-то усредненное. Все такое усредненное стало какое-то. Сейчас хорошо, это что тут белый снег лежит. Улица Винокурова, 67. Домик, видите, какой построен для людей. Деревяшку себе двухэтажную. Ух ты. Тут, кстати, продам. Вон, видите, да, номер телефона даже есть. 8 984 414 93 36. Ага. Так и сделаем. А здесь дом хороший, но забор что-то покосился. Упал, считайте. Почти упал. Интересно, почему? Люди не могут сделать себе забор, что ли? А вот там домик. Аккуратный какой. Из дерева. Деревянное. Деревянное жилье, конечно, получше будет, да, с экологической точки зрения, но оно немного в смысле безопасности все-таки. Надо меры противопожарной безопасности очень тщательно соблюдать. Газ. Видите, газ. И мы приходим в тупик. Винокурова, 75. 71. И мы туда не пройдем. Все, пришли. Приходится разворачиваться и шлепать, топать обратно. Ну это Сайсары, да? Это? Вот это вот стопроцентные Сайсары. Вот так вот здесь все устроено, так здесь люди живут. Собак почему-то я не вижу здесь вообще. Столько слышно, но это собаки, которые, значит, у жильцов на территории ихних участков живут, охраняют, как говорится, дом от непрошенных гостей типа нас. Вон она вчера там, видали, да? ВФЛЗ. Примерно вам понятно, да, что вот так собой представляет район Сайсары. Летом тут, конечно, немножко все по-другому выглядит. Сейчас даже как-то симпатичнее из-за снега. Вот что такое? Что-то вылили. Что-то вылили. Надписи непонятного содержания. Ух ты, а тут что такое-то? Кузов машины прямо на этом, да? Это они его туда, видать, специально запузырили, чтобы никому не достался. Дали, да? О, а тут вообще 4. Это какая-то, получается, автомобильная мастерская или что тут такое. Здесь строят.
Так, смотрите, там какой-то дом, домина, тропинка. О, тут участок какой-то непонятный. Что это такое вообще? Тут, видать, кладовки или что это было такое? Так, а как пройти-то? Что-то опасное? Ой! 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 Хорошо, у меня еще сапоги есть. Вот он дом. Когда-то здесь люди жили. Когда-то глубокий снег-то, ё-моё. Заброшка. Заброшка. Что это такое? Что-то тут лежит. О. Смотрите. Шкаф, табурет, печка. Да. Что тут было, что тут происходило? Видим даже такой этот прикрепленный. Затопленный был. Топило домик-то. Люстра. Потолок. И здесь лед. Ой. Вот такая комнатка небольшая была. С двумя окнами, детская. Там телефон, по-моему, лежит какой-то. Когда-то тут люди жили. Люди жили. А сейчас вот это. Тут, наверное, телевизор стоял, обои. Видно даже, что тут одни, вторые обои были клеены. Стекло. Тут надо быть осторожным. И вот комната. Это кухня. Плита. Табурет. Ну, довольно неплохой домик, да? Шкафы какие-то. Ой. И здесь у них, видать, какие-то кладовки или что это было. Туалет или что. А, это у них, видать, тут сарай или что тут. Они хранили что-то. И вот все заброшено. Вот даже провод электрический. Так вот все тут устроено. Снега. Снега. Лампа какая, смотрите. Машина. Еще какие-то кладовки. О. Ну что, выходим обратно. Такие пути. Тропинку протоптали. Тропиночку. Вот такой вот дом здесь. Ну нормально, февраль-то. Еще может и 40-ник быть. Где-то так. Вот этот дом. Интересной конструкции. Тоже какой-то дом. Серенький. Забор, которого уже нету. Что-то тут продавалось. Фонарик он висит. Смотрите.
Вообще музейный экспонат какой-то. Он едет. Так, и выходим. Все. Вот давайте еще так вот пройдем. Район Сайсары. Тут домик такой. Забор, смотрите, какой интересный забор. Доска крашеная. Там вот с другой стороны памятник мемориального комплекса. И выходим на улицу Ильминская. И смотрите, тут какая махина-то у нас, а? Это же этот, да, медцентр? Нет, Нет, да? Ошибаюсь. Какая вот улица? Дорогу делают. Так, вот наполовинку как-то сделали. Наполовинку не сделали. Детская площадка. Строительные работы идут. Тут полным ходом видно. Накопано сколько. Вот какой, смотрите, детский дом. А что на таком отдалении-то вот? Где-то вообще к черту на куличках. Тут вообще сложно, это, конечно, пешком все это, надо транспорт. 17-й квартал. Мечта многих здесь жить. Вот видим с той стороны за озером 17-й квартал. Деревяшки двухэтажные. Целый район. Там вот невдалеке находится рынок строительный. Вот мы к нему подъезжаем. А тут сколько столбов-то, а? Смотрите. Да. Смотрите, сколько здесь линий электропередач-то, а? Ага. Вот он, 17-й квартал. Злополучный. Ну, сейчас в зимнее время он, конечно, выглядит немножко по-другому, как летом, чем летом. Но все равно можно примерно уловить то, в каком здесь пространстве, поле живут люди. Людей довольно-таки много проживает. Дорога. Вот сейчас ее присыпало, летом я не знаю, что здесь за дорога. Как она вообще тут вообще. Наверное, какие-то лужи. Ну это сухой мусор это. А где-то еще тут, если не выгребные ямы должны быть, где-то возможно еще. Вышли детская инфекционка.
общага сейчас. А, вот это вот. Общага сейчас. Для медработников. Нет, Ой, какой у него покосившийся этот. вот я тебе говорил. Вот этот, видишь, гараж. Да. Вот я тебе рассказывал. Да, это видео. Гараж. Смотрите, два дома, они стык между ними. Смотрите, какой из камня противопожарный. Два дома впритык, и вот такой вот противопожарный стык из камня сделан. Теплички тут у людей, все участочки такие свои мини, как бы прямо свояк, мини-маркет, свояк. Дом прицелов. Вон собачки. Тут еще немножко поездить. О, вот мы хорошо в этом, как его, в машине, блин. А так, вот, все там собаки, смотрите, Всё, да? едем. Опасно, как в джунглях. Две собаки сцепились между собой. Помойки вот здесь. Туалет, вон, смотрите. Но туалет, я вижу, обделан. Обделан у них. Чтобы не... Профлистом. Даже не проедешь. А вот выгребная яма, вот тут помои не сливают. Вы представляете, что здесь творится в летнее время? Вы, наверное, не представляете. Вот так вот они бегают здесь. Говорят, что это когда-то все будет, конечно, сноситься, это ветхое жилье. Все такое покосившееся. А вот там у людей даже утепленный первый этаж, утеплили сами. Такой белый. Ледник, питьевая вода, он развозит воду. А дом престарелых-то где-то там, да? А. Еще туда не скоро попадем, поэтому он к тому времени, наверное, изменится. А тут, смотрите, 2 этажа, да еще сверху 3. Вот строится, вот пространство. Вот сколько тепла надо, чтобы отапливать все это зимой. А зима у нас, она длинная. С ноября сначала, даже с октября бывает холода. По апрель месяц холода еще стоят. Продовольственный маркет. А вот это Жарницкого, да, где-то? А, нет, это еще не Жарницкого, да, у нас? Магазин Юнион. О, тут какой-то торговый центр. Айгуль. Шах-Рикеш. Ни разу не было здесь. Лепрекон. Магазин Лепрекон. 24 часа. Лепреконы. Это же известный этот голливудский какой-то. О, а это что такое? Меркурий. Бонус. Вот это крутой торговый. Это торговый центр, что ли, да, такой из дерева? Кочегарка у них тут, да? И сделали вот этот, да, торговый центр на 17-м квартале. А вот это что за дом такой? Ну, это букмекерская.
Букмекерская контора. Люди играют в азартные игры. Проигрывают состояние квартиры вот в этом районе. Кому тут квартира не нужна? Ну там вон детская площадка есть, между прочим. Все, это улица Пионерская. Пионеры. Значит, тут где-то Комсомольская улица должна быть, раз Пионерская. Кстати, вон там антенна была из этих. А, вот это улица Жирницкого, да, уже? Насколько я понимаю. Выезд на нее. И вот если в ту сторону поехать налево, то мы увидим там строительный рынок. Вроде бы не рабочий день, но движуха довольно интенсивная. Может, все ездят, закупаются стройматериалами, ремонты пытаются делать. Да, вот сюда приходится приезжать за... Приходится приезжать за обоями, там клей обойный, еще что надо вам. Сюда едем обычно. Ну вот тут Tesla электротовары, известный магазин электротоваров Tesla. Там много, там Bosch, мир стекла, вон, смотрите, стекло разбилось, вот сюда идет. Так, у меня 27% осталось. Гурман, универсам. Ну, смотрите. Но это уже не 17-й квартал. Кстати, здесь детсад какой-то в этом доме на первом этаже. Якутская улица. Вот эти недавние дома. А как этот район называется вообще? Вот это тоже, да? Но это более как бы частный сектор, по-моему, да? Песчаная. Вот сейчас уже частный сектор. Ага. Вот это вдалеке стоит храм, по-моему, армянская церковь, ага, да, здесь построен. Большая диаспора, армянская диаспора в городе, поэтому вот они себе здесь храм построили в этом районе. Так, проезжаем кольцо. Как там было название-то? Не разглядел я. Строение. А, вот, да, школа милиции с этой стороны. Милиционеров готовят. И здесь какое-то здание непонятно. Стена. А это у них полигон же. Они тренируются, бегают здесь, да? Ну понятно. Ну, наверное, сейчас можно как полигон использовать для тренировки. Ну, водокачка стоит, откачивает воды фекальные. Ну и сейчас вот мы с вами выйдем на улицу Дзержинского. Вот, смотрите, какой дом красивый, а? Как все-таки сделали когда, да? Какой-то немножечко... Такая радость какая-то возникает, такая спонтанная, когда вот такие цветные ляпистые, не такая как бы серость, а вот это у нас Софья, рынок столичный. Вот тут же этот ресторан, да, белые ночи. Якутский пчелоцентр. Вот у нас улица Дзержинского. Вот здесь вот рынок столичный. Всеми нами любимый рынок. Там можно поторговаться, потому что ФПК Якутия. Вот это большое здание.
Тут же алкоголь, да? Насколько я знаю. И напитки. А вон, смотрите, с той стороны вот эти лавочки. Довольно интересное такое место. Даже при минус 50 здесь продают товары. Так интересно, идешь весь замерзший, они стоят и продают. Удивительно. Порода таких морозостойких людей. Конечно, это тяжело. Вот еще старые дома. Вот это все, конечно, будет сноситься. Детский садик одноэтажный, до сих пор он функционирует. Завод строительных материалов. Вот этот вот. Прямо в городской черте он находится. Давно построен. Ну и вот эта улица строителей, да? Вот это. Улица строителей, улица Дзержинского, перекресток. Довольно интенсивный. Что здесь летом будет, я не представляю. Когда все выгонят свои машины, наверное, будут хорошие пробки. Плюс к этому добавится еще от машин вот этот воздух, пыль. Плюс еще пожары. И будет такое смесь пыли с дымом. Какие красивые дома построены. Кафе. Торговый центр Самара. Bosch. Сервисный центр. У них там, по-моему, магазин тоже есть. Bosch. И вот такие вот здесь дома. Вот тут все будет, конечно, строиться. Скоро их, наверное, посносят. Вон, как эта деревяшка, она особенно заметно завалилась. Остановка, архив, теплая остановка. Можно зайти погреться. Ну а вот там молококомбинат и их фирменный магазин, где можно мороженое купить килограмм за 180, по-моему, рублей. Ага. Своя копейка. Да, молочный магазин, молзавод. Своя копейка. И здесь где-то раньше был ресторан Какаду, а сейчас там другой какой-то находится. Такое заведение. Под другим названием. И в этом же доме царская охота и Версаль. Магазин царская охота для охотников и ресторан Крыша. Там видно у них сделано. Так вот. Интенсивный здесь. Интенсивный очень перекресток. В любое время года и времени суток. Съемка пошла. Ну и сворачиваем на улицу Губина. Ой, какая Губина? Кальвица. Вот, царская охота. А ресторан Крыша, у них до сих пор еще елка. Елка наверху, видно, да? Стоит. Здесь когда-то были бани. Вот в этом здании, но их куда-то убрали в другое место. Продажа, аренда, сейчас там вывеска. Жалко, бани закрылись. Ну и Улуру Молл, торговый центр, всем известный. Магазин Айгуль. Все, всем пока.